В общем, у нас с вами сегодня такое максимально домашнее видео о русской музыке, наконец-то. Вы очень просили, вы очень ждали. У меня сегодня волосы не к черту, а вообще ужасно просто. И я максимально не знаю, что надеть, поэтому я укуталась в теплую кофточку, надела свои любимые кольца, сережки и готова показать вам свой русский плейлист. Вторую часть. В общем, как вы можете заметить, вышло солнышко, что означает, что это видео blessed максимально, оно должно состояться именно сегодня. И специально для этого видео у себя на стене в ВКонтакте я сделала такую запись, под которую вы мне поскидывали своих русских песен любимых. И вот этим людям просто спасибо, потому что они открыли для меня новых исполнителей, новые их песни. Вот. Я планирую делать такие опросы почаще, поэтому follow me, ссылка в описании. RSK, let it play, boy. Твоя простота. Тебя и сотен глаз. Запомни, сказала, что узнала твою фразу в темноте. Пою другим о том, как ты хороша. Ветер ли за спиной, или ты начала дышать. Эта песня, просто минус, я его знаю, это классная очень музыка. И пацаны иногда, ну, как мне кажется, не попадали в ноты. Но это не страшно, потому что это все равно какая-то, знаешь, такая теплая песенка, которую очень классно слушать бывает. Вот. Иди ко мне, прижму быстрее, ведь я влюбился тут в тебя еще сильнее. Ты так красива, я не могу. Меня сейчас солнце наглым образом покидает. У нас на горизонте вот такая вот линия облаков, и солнце просто заходит за них. Это видео больше не блест. Хотя, боже мой, кого, когда меня это останавливало, а? Уф. Её ты выскажешь всем, из-за неё ты сходишь с ума. Из-под ног вылетает лишь искра. Но мы тут не в погоне за смыслом. Позади времени несется как выстрел, но времени несется как мы с ней. Дороги до привала нам не надо даром, куда бы ни кидал. Как будто я знаю слова. Постой, эта ночь так коротка с тобой. Пока мы сгораем, вдох, вдох. Пока мы сгораем. Спасти. О-о-о-о. Хватит ходить по кругу. Мы можем любить друг друга. О-о-о-о. Вот это вообще крутой исполнитель. И я о нем вообще ничего не слышала. И только вы мне вот о нем рассказали, и я... Со мной высоко слетай. Закрой ночь под плескай. Не влюблена все так же, как у меня. Суббота, вино и яд. Закат и океан. Чудеса. На пути к большой дороге под ногами серпантин. Каменные блоки закрывают на ориентир. Время замедляет, но затем мы прибавляем ритм. Будем бить за всех. Очень странно чувак поет, прямо, ну, не то чтобы кайфую от этого, но моменты есть классные, это я оправдываюсь, если что. Подруг.
единственная песня из нового альбома Федука, которая мне понравилась. Просто. Федук, что за фигня? Смотрели друг на друга, мы как в фильме. О, цветы шептали часто твое имя. Все дело в лепестках из роз и лилий. Я, кажется, нашел тебя по звездам. О, как же ты красива, амазонка. Вот тут вот все знают песню «Мокрые кроссы», и чувака, который поет ее, это Тима Белорусских. У него зимой должен быть альбом. И мне, в принципе, его песни не особо нравились, а я наткнулась на отрывок песни, которая выйдет зимой, и я влюбилась. Я вам покажу этот момент, вот этот голос, вот в этот момент. Я ради него переслушиваю плохо записавшуюся часть 40-секундную. Ты не простила меня, я больше не напишу. Я заблокирую, я только пью и пью. Больше нет смысла, места не нахожу. Просто когда будете слушать эту песню в оригинале, когда она же выйдет, я надеюсь, оставят эти вот именно вот этот мам. И очень красивый голос прямо идет. Я не хочу, и пусто. Я вижу каждый день, кто без воды наречен тонущим. Во дворе мясо режут овощи. Пуститься под откос, ты мне найдешь еще бы 100 причин. Но мне тут побольней, будучи лучшим в этом поприще. Кимоно, больше нет пути назад. Ты снимаешь кимоно, больше нет пути назад. Гейши, самурай, я покажу тебе рай. Я покажу тебе край нашей священной земли. Где шумит водопад, падая с неба, смотри. А ты такая красивая. Когда звучишь в моей памяти. Кто сказал, что я не боюсь? Я боюсь, но это прямо за мечту. И провожать не стоит. С выводами погоди. Не нуждаюсь в жалости. С первого раза я чувствую связь между нами. Мне не нужна половина. Я себя чувствую целой. Я себя чувствую целой вполне. Но ты нравишься мне. В близких поломанных я успею ускориться. И нам нужно ускориться. Следуя молчание и речь. С тобой одной. Ты глаза закрой. Я с тобой. Облака, спасибо, помолча. Дело зря не болта. Тишина сильней пустых слов. Раджа, Растафара. Я сейчас прослушала плейлист, и я понимаю, что он максимально такой красиво, грустно, мило, любовный какой-то. Там очень много любви поется. И нету прямо таких песен, их точнее очень мало. Но я надеюсь, что это вам не принесло дискомфорт, некоторый. И вам понравилось это видео. Как всегда, плейлист будет в описании ВКонтакте. Скоро снова будет опрос по поводу музыки. Будете мне присылать, я буду радоваться этому. Добавлять, обновлять свой плейлист. И все же вам обновлять свой плейлист. Я тоже хочу.